Осінь, пора грибів та алергій. Що тут спільного запитає більшість із вас. А от виявляється, що часто посилення алергічних проявів, зокрема і алергічного реніту, відбувається у період активного розмноження грибів плісняви, і це саме восени. Прохолода і волога погода та купа опалого листя ідеальні умови для розмноження грибів на вулиці, і не тільки підвищена вологість у наших домівках, допоки не вімкнули опалення також допомагає пліснявим грибам, які вкривають. Темні закутки та щілини. Один із найбільш агресивних грибів плісняви це альтернарія, яка розмножується на ґрунті, овочах, на гнилій деревині, і чутливість до цього грибку мають 23% українців, що і ще викликає алергічний реніт восени, і чи допоможе прибирання плісняви подолати алергію? Про це і не тільки далі у нашій програмі. Ну що, ж, я вже готова представити гостю нашої сьогоднішньої програми? Це Ольга Колесникова, провідний лікар-алерголог клініки сімейної та функціональної медицини Ефексмет. Доброго дня! Добрий, день! рада відіть вас знову. Я також дуже рада. Отже, осінь це час застудних захворювань. Дуже часто застуди в нас супроводжуються нежиттю або ренітом, як цей стан називають лікарі. А, аллергию выявляется, что чернит? Это может быть ознака не застуды, а аллергической какой-то проблемы. А чем можно разрезнить эти два стана Да, действительно, симптомы аллергического ринита или полиноза это реакции на пыльцы, или круглогодичного аллергического ринита и острореспираторной инфекции на первый взгляд похожи. Это и насморк, это и слезотечение и кашель, это симптомы, которые абсолютно идентичны. Но знаете, есть такая шутка, если Насморк лечить, то он пройдет за 7 дней. А если не лечить, то, это, то он пройдет за неделю. Это действительно при острой респираторной вирусной инфекции, так и бывает. Так вот, чем прежде всего отличается аллергический ринит от неаллергического ринита, тем, что, точнее, ринита, который бывает при респираторных вирусных инфекциях, это продолжительностью. То есть, если насморк длится больше, чем 10 дней, 2 недели, скорее всего, его причиной все-таки является аллергия. Еще один характерный симптом, который есть при острой респираторной вирусной инфекции и практически никогда не встречается при аллергии, это повышение температуры или лихорадка. То есть, полинос на своем пике может сопровождаться температурой, но это будет совсем невысокое повышение температуры до 37,1-37,2. Если если же это респираторная вирусная инфекция, то чаще всего это высокие цифры лихорадки. Начало заболевания, опять же, если это респираторная вирусная инфекция, то она начинается как бы постепенно из подваль. Сначала появляется заложенность носа, риниты, только потом повышается температура. При аллергическом рините симптомы чаще всего начинаются мгновенно и сразу довольно интенсивно. Опять же, симптомы общей интоксикации бывают при острой вирусной инфекции. Это и слабость, и ломота в теле, и головная боль. Эти симптомы никогда не встречаются при аллергии. Бывает невыраженная слабость, но это совсем не сравнимо при слабости, которая сопровождается острой респираторной вирусной инфекцией. Угу. Частейше про аллергичный ринит все-таки говорить на весне и в летку, когда происходит цветение растений, которые вызывают аллергию. Но сегодня мы с вами говорим в осыне также про аллергичный ринит. Чому саме? Когда мы говорим с вами о сезонном рините, мы говорим прежде всего о реакции на пыльцу. И это действительно определенная сезонность. Если мы говорим о симптомах аллергии, аллергического ринита, которые встречаются круглогодично, то мы говорим прежде всего об аллергии к клещам домашней пыли, mm -hmm. плесневым грибам и аллергенам животных. Вот это три большие группы аллергенов, к которым чаще всего бывают проявления при круглогодичном аллергическом рините. Отже, аллергичный ринит, который может люди навечевать протягом всего року, всего выкликают клещи домашнего пылу, Два рынка, які мешкають з нами, і э, пліснява. Расскажите, пожалуйста, детальнее про ці виды аллергенов. Насколько они потужні и чи можно можна избавиться от их влияния? Например, если при прибирать, можно ли на клеща домашнего пыли? Если мы говорим об аллергии к клещам домашней пыли, то, конечно, полностью избавиться от аллергена практически невозможно. Дело в том, что аллергия бывает на продукты жизнедеятельности этих клещей. И эти клещи, они микроскопические, они не видны глазом. То есть, конечно, если убирать тематические помещения, то концентрация их будет снижаться, и человек будет себя чувствовать лучше, но полностью избавиться от них невозможно. Хотя на сегодняшний момент существуют всякие акарицидные средства, это те, которыми мы обрабатываем, допустим, мягкую мебель и немножко снижаем концентрацию этих клещей, но полностью все равно не удастся избавиться. Вот поэтому такой ринит, конечно, нужно диагностировать и нужно лечить. Что касается спор плесневых грибов. Это тоже аллергены, которые вызывают круглогодичную симптоматику, но все-таки пик, допустим, есть такой плесневый грипп, он называется альтернария, альтерната, и пик его спорообразования приходится на конец августа, начало сентября. Mm -hmm. То есть здесь немножко совпадает с, с, по времени с цветением сорных трав. Это может путать и как бы, неопытных аллергологов, и педиатров, и терапевтов, поэтому это требует дополнительной диагностики. Ну и опять же, полностью избавиться от аллергена, боюсь, никак не получится. Потому что, ну да, можно вынести, допустим, растения, на которых они развиваются, да, вынести из комнаты или из квартиры полностью. Можно избавиться там от плесени, какой-то в углу, где-то там. Но все равно альтернария поражает даже фрукты и овощи, то есть вот эти черные точечки на помидорах, это тоже альтернария. Допустим, на картофеле тоже альтернария, вообще на овощах, на фруктах это везде альтернария, то есть, по сути дела, это вездесущий грипп, от которого ну, тоже практически невозможно избавиться. Что же касается аллергенов животных, но ну, это отдельная история, довольно болезненная для пациентов, потому что если уже, да, если уже есть животное, это член семьи, и, конечно, когда доктор говорит, что у ребенка или у кого-то есть членов семьи, есть аллергические проявления на домашнего любимца, очень сложно с ним расстаться. К сожалению, вот приходят на прием пациенты и спрашивают, доктор, а бывают ли гипоаллергенные животные? Ну, к сожалению, гипоаллергенных животных не существует. Это такой маркетинговый ход, когда рассказываешь, что да, покупайте вот только сфинксов, то есть, да, допустим, котов, которые гладкошерстные, точнее, они вообще да, без шерсти, по сути дела ну знаете, как я студентов рассказываю, конечно, с этим его как бы тряпочкой протер, и вроде немножечко меньше аллергенов. но дело в том, что аллергия вообще на домашних животных не на шерсть, а на частички слюны, на частички мочи и на перхоть. Поэтому, ну, на более пушистых животных, конечно, все эти аллергены висят на поверхности, а если гладкошерстное животное или, допустим, там совсем без шерсти, на нем чуть меньше аллергенов, но это не значит, что это на это животное не будет реакции. Реакция будет, может чуть менее выражена, но она будет. К сожалению, есть, особенно что касается котов, и есть главный аллерген котов, который очень часто у детей приводит впоследствии к бронхиальной астме. Поэтому аллергию на животных нужно лечить и нужно с этим очень детально разбираться. То есть, если у людины стався цей аллергичный ренит а по отношению до таких трех аллергенов, которые мы уже озвучили, то можно его лечить, так? Да, конечно. Вообще, в принципе, да, аллергия лечится она как бы тремя способами. Первый и самый лучший способ лечения аллергии – это не сталкиваться с аллергеном. Ну, как мы уже с вами обсудили, к сожалению, с круглогодичными аллергическими ринитами это невозможно. А второй – это так называемая симптоматическая терапия, то есть назначаются препараты, которые уменьшают или убирают симптомы ринита. Но опять же, это временно. Пока человек принимает таблетки, пока он брызгает нос, он будет себя чувствовать хорошо, но как только он прекращает это делать, через довольно небольшой промежуток времени все симптомы вернутся на круги своя. Ну и единственный метод Лечение аллергии, которое позволяет добиться длительной ремиссии, то есть фактически избавиться от аллергии к конкретному аллергену, это проведение аллерген специфической иммунотерапии. Это лечение с помощью того аллергена, на который у человека есть реакция. Угу. То есть проводится диагностика аллергии, выясняется аллерген, на который у человека есть реакция, и затем с этим аллергеном проводится аллерген специфическая иммунотерапия. И как чиново она отбывается? Как долго она триває, чи якась подготовка? Да, на первом этапе это, как я уже сказала, диагностика. И еще раз, не устаю повторять, что золотым стандартом в диагностике аллергии являются кожные приктесты, но, к сожалению, только с помощью кожных приктестов нам не удается четко понять, к какой молекуле аллергена у человека есть реакция. Это очень важно для дальнейшего эффекта проведения спецтерапии. Поэтому после этапа кожной диагностики необходимо дообследовать пациента. То есть пациент должен сдать кровь, и мы выясним четко, на какую молекулу аллергена у человека есть реакция. Потому что если у человека есть реакция к главным молекулам, то эффект от проведения спецтерапии будет выше, чем, допустим, аллергическая реакция на главные и второстепенные так называемые минорные молекулы, либо только на минорные молекулы. Поэтому очень важен этап диагностики — это определение специфических иммуноглобулинов и в крови к конкретным молекулам аллергенов. И в этом нам очень помогает такой метод диагностики, как диагностика АЛЕКС. Диагностика АЛЕКС — это чиповая диагностика, которая позволяет нам одновременно обследовать пациента на 295 экстрактов и молекулов Аллергена. То есть однократно человек сдает кровь и угу. получает аллергологический паспорт пациента. То есть это 99% всех аллергенов, на которые у человека может быть реакция. На данный момент это самый современный метод диагностики. И в нашей клинике, кстати, есть этот аппарат. Приходите, пожалуйста. Угу. Будем очень рады. І до речі, у попередніх програмах ми вже розповідали про сучасний метод позбавлення алергії, це асітерапія. А можете ще раз нагадати? Тобто ми провели діагностику і далі, яким чином відбувається ця терапія, наскільки вона довго тривала, як швидко може пацієнт помітити позитивний результат? І ще раз хочу сделати акцент на того, що алергін специфічка імунотерапія це лічення з поміж того алергена, на котрий у чоловіка є реакція. Сама аллерген-специфическая иммунотерапия, она существует в двух вариантах. В виде подкожного введения аллергенов и в виде спрея под язык. Если это спрей под язык, то аллерген вводится пациенту ежедневно начинаем мы с одного впрыска буквально в течение недели, а потом переходим на два впрыска, то есть ежедневно человек должен брызгать дома амбулаторно в комфортных условиях себе два впрыска аллергена под язык. Если это подкожная терапия, то начинаем мы с введения аллергена один раз в неделю на протяжении первого месяца, и затем одна инъекция в месяц проводится на протяжении минимум трех уже максимум пять лет, потому что сама иммунотерапия продолжается минимум три года, максимум mm -hmm. пять лет, потому что ну не так просто перевоспитывать иммунную систему и заставить ее не реагировать на то на что она привыкла реагировать годами первый эффект у спецтерапии э, развивается довольно быстро где-то через полгода после начала терапии и видимый эффект ну такой же чтобы совсем не было симптомов мы видим где-то через год через полтора через два года вот а еще? Я... – це лікування за допомогою екстрактів алергенів. Угу. Я розумію, як можна зробити екстракт із пилка рослин. Як можна лікувати таким способом алергію на тварин? Угу. Ну дело в том, что я уже сказала, что аллергия на животных – это аллергия не к шерсти, это частички слюны, это частички мочи и это перхоть. Но перхоть – это очень мелкие такие частички, и из аллергенов животных тоже выделяют самые аллергенные молекулы, и именно с вот этими аллергенными так называемыми мажорными молекулами и проводится аллерген специфическая иммунотерапия. То есть, конечно, это уже в химических лабораториях выделяют главный аллерген этих животных, и в эти экстракты действительно тот аллерген, на который у человека есть реакция. То есть это не конкретно какому-то животному, а это в принципе, допустим, аллергия лечится к котам или аллергия к собакам. То есть вот в общем, в зависимости от породы, на самом деле, есть животные, ну, породы животных, да, на которых встречается чуть меньше аллергия, но гипоаллергенных животных, как я уже говорила, не существует. Ну, еще, мы все очень хорошо знаем, что наиболее схильные до на жаль, дети. И чем можно детям застосовывать вот такое лекарство? Да. С двухлетнего возраста деткам назначают э, сублингвальную иммунотерапию, то есть та, которая с язык, И с пятилетнего возраста уже можно проводить подкожную иммунотерапию. И, кстати, у, людей, у, у детей очень хороший эффект от проведения спецтерапии. Mm -hmm. Очень хороший, поэтому если вовремя начата спецтерапия и, и правильно проведена диагностика и именно с тем, который нужно аллергеном проводиться лечение, то эффект очень хороший. Ну, Настанок хочу запитати іще саме про роботу клініки FXMED. Я знаю, що до лікування аллергії у вас підходять комплексно, тобто у вас е, працюють не лише лікарі-алергологи, але і дуже багато різних лікарів е, інших спеціальностей. Розкажіть, будь ласка, чому і яким чином відбувається ось комплексне ликования аллергии? Да, действительно, в нашей клинике есть достаточно большое количество врачей-аллергологов, действительно квалифицированных докторов, которые владеют всеми методами доказательной медицины. У нас есть огромная база для диагностики аллергии, это и проведение кожных тестов, это и диагностика АЛЕКС. Это и проведение спирометрии, что помогает нам в диагностике бронхиальной астмы, определение оксида азота в выдыхаемом воздухе – это все инструменты для диагностики бронхиальной астмы. В нашей клинике работают очень высококвалифицированные врачи, лор-врачи от аллерингологи, которые помогают нам, аллергологам, разобраться, что mm -hmm. же все-таки происходит, за счет чего там у человека, допустим, длительная заложенность носа или нет абсолютно никакого эффекта от проведения какой-то симптоматической терапии. У нас высококвалифицированные а, доктора-дерматологи которые помимо того, что лечат традиционными методами, проводят и светотерапию, и лазертерапию. Это тоже метод только в рамках доказательной медицины. И светотерапия, и лечение с помощью лазера – все в рамках доказательной медицины. В клинике есть УЗИ-диагностика, есть доктор эндокринолог, гастроэнтеролог. Поэтому добро пожаловать в клинику FXMED. Мы очень рады будем вас видеть и помочь вам в лечении аллергии и других заболеваний. Ну що ж я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Поділилися важливою та цікавою інформацією. Сподіваюсь на нові зустрічі. Я дуже очень рад. Спасибі що пригласили. Нагадаю, сьогодні про сучасні методи діагностики та лікування алергічних захворювань. Ми говорили з Ольгою Колесниковою, провідним лікарем, алергологом клініки сімейної та функціональної медицини Ефексмет. Ну а мені залишається побажати вам міцного здоров'я і побачимося рівно за тиждень.